Многие тысячелетия назад первые люди вышли к морю и обосновались на этом берегу. С тех пор море пугающее и манящее, щедро одаривающее и беспощадно забирающее жизнь, стало неотъемлемой частью их жизни. В этом сюжете мы бы хотели обратить внимание на то, как тема моря отражалась в эстонском изобразительном искусстве в разное время, как море видели и чувствовали люди, живущие на побережье. Как мы уже рассказывали в предыдущих выпусках, история эстонского изобразительного искусства началась сравнительно недавно, со второй половины XIX столетия. Однако мотивы моря встречаются уже в произведениях первого художника эстонского происхождения Йоханна Кёллера. Хотя отдельно на этой теме он не фокусируется. Изредка в сериях его пейзажей наравне с другими встречаются и морские. Однако первый эстонский скульптор, о котором мы также упоминали в наших сюжетах, Амандус Адамсон, будучи сыном моряка и уроженцем портового города Палдиски, в своих скульптурных работах довольно часто обращался к теме моря, а в его живописи эта тема была одна из ведущих. Последующие художники Анс Лайкма, Пауль и Кристиан Раут также из дальних своих путешествий привозят зарисовки чужих морей, но эти работы не являлись для них ключевыми. Даже из поездок на острова Пакри и Муху они привозят не столько береговые виды эстонских островов, сколько изображений человеческих типажей. Из всего этого видно, что море не занимает центрального и важного места в раннем эстонском искусстве, а выступает всего лишь как фоновый элемент, мимолетная тема или впечатление от путешествия. Это немного удивительно, учитывая географическое положение Эстонии и протяженность ее береговой линии. Море не играло особой роли в этническом самоопределении эстонцев, больше имела значение крестьянская культура. Однако древние рассказы о Калеви-Поеге, сохранившиеся на территории всей Эстонии, бережно сохраняли память о корабле «Леннук», на котором герой эпоса совершил свое первое путешествие на край земли. Этот корабль стал одним из первых символов силы, свободы и бесстрашия эстонского народа. Он появляется в работах Николая Трика и Кристиана Рауда в начале 20-го столетия и впоследствии будет в самых разных вариантах появляться на работах эстонских художников вплоть до сегодняшнего дня. В 1920-е годы, в период подъема национального романтизма, появились художники-пейзажисты, которые сосредоточили свое внимание конкретно на эстонском пейзаже. И тогда в работах Гюнтера Рейндорфа и Аугуста Янсена появились прибрежные пейзажи островов. Более ярко морской пейзаж начинает звучать во второй половине 20-х и в 30-е годы, когда выросшие в рыбацких деревнях Рихард Утма, Эрик Хаммер, Рихард Загриц, бывавшие в морских походах и сражениях Николай Куль и многие им подобные смогли получить образование в художественной школе Паллас. В их морских пейзажах основное внимание уделялось решению мотивов в точности натуре с особым акцентом на свет и воздух. Птенцы гнезда Паллас считали себя продолжателями традициями немецкого экспрессионизма, а после Всемирной выставки в Париже 1937 года стал заметен и дух Франции. Художников, чье пребывание в школе Паллас пришлось на военные 1941-1944 годы, ждал очень нелегкий жизненный и творческий путь. Так, например, уроженец острова Хиума Ула Состер в 50-е годы по сфабрикованному делу оказался в заключении. После освобождения возвращаться в Эстонию он мог только посредством рисунков, одним из самых частых мотивов которых были береговые пейзажи родной земли. Особенной темой моря была и для художников-эмигрантов, которые были вынуждены в 1944 году покинуть Эстонию, и многие из которых нашли свой новый дом на другом берегу Балтийского моря в Швеции. В морских пейзажах, написанных в изгнании, читается тоска по дому, а море, что гонит свои волны от берега к берегу, оставалось связным. В послевоенные годы на территории Эстонской, тогда уже Советской Социалистической Республики, единственно верным направлением в искусстве был соцреализм. Искусство стало на службу политики. Художникам следовало реалистично романтизировать жизнь рабочего человека, строящего коммунизм в разных сферах жизни. И именно в это самое время на выставках стало появляться намного больше пейзажей. Практически только так художники могли выразить свою аполитичность и не оставаться в рамках заданных общей идеологией. Часто вместо отображения мощного тралового рыбного флота на полотнах воспроизводили тихую прибрежную жизнь с лодками и сетями. Или же вводили персонажей, которых требовала критика того времени, но в такие пейзажные условия, что персонажи выглядели растерянными и малопонятными.
Однако в сталинскую эпоху даже морской пейзаж не мог быть безопасным и нейтральным жанром. Небо должно было быть солнечным, безоблачным, как и вся жизнь в Советском Союзе. Однако на протяжении всего этого времени свободно парящие в небе птицы или корабли, видевшие другие берега и уходящие за горизонт, отрываясь от берега условностей и границ, считывались зрителями как надежда на свободную настоящую жизнь. С развитием рыбной промышленности и торгового флота в какой-то момент действительно корабли стали пространством, на котором люди могли в некоторой степени оторваться от социалистической действительности и хотя бы краешком глаза увидеть большой мир, а море дарило им такую возможность. В 80-е годы после проведения Олимпийской регаты в Таллине в морские пейзажи все чаще врывается сочетание синего, черного и белого цветов, хотя оно и было запрещено цензурой. В художественных мастерских и галереях шли процессы, которые привели к поющей революции и обретению независимости Эстонии. В наши же дни море является важной составляющей самоидентификации жителей Эстонии. Теперь человек, созерцая море, глядит и внутрь себя. Все чаще морские пейзажи представляют собой саморефлексию и осмысление переживаний, ощущений, чувств, выраженного через фактуру, цвет моря, который всегда рядом.